обещал, выкладываю на ваше обозрение свой стол из остатков ДСП от шкафа. Идею нашел в интернете. Вот такой вот мне понравился стол под стиль моего шкафа. Цена на сайте 17300. Не знаю, почему так дорого, возможно, из-за дизайна. Но себестоимость его, даже если купить пол-листа ДСП, 3000 рублей, не более. Мне понравилось, что у стола нет свесов, он аккуратный, современный, у него белая дверца и деревянный корпус, как раз то, что мне было нужно. Единственное, я его немножко упростил, и выдвижной ящик делать не стал, а сделал сплошную дверцу. Ну вот, я уже сделал модель стола в программе Базис Мебельщик. В описании под видео я оставлю ссылку на этот файл. Вы сможете также его открыть, дабы убедиться в правильности всех размеров. Стол один в один повторяет тот из интернета. Дверца будет белая, она под лицо со столешней, свесов нет, все современно, так как надо. Нажимая на каждый элемент, в левом нижнем углу проверяем размеры. Крышка стола 1100 на 500 мм, левая стенка 750 на 484 мм, средняя стенка 734 на 484 мм, она на 16 мм короче левой. Самая крайняя правая стенка такая же, как средняя, 734 на 484 мм. Эти две стенки одинаковые. Нижняя крышка 400 на 500 мм. Она же является основанием. И задняя стенка 684 на 200 мм. Белая дверца 396 на 730 мм. Оставляем зазоры по 2 мм с каждой стороны. В принципе, файл можете и не качать, я и так уже все показал. Кстати, если вам нужен стол другой длины, меняете длину только двух деталей: столешни и задней стенки. Допустим, вам нужно стол не 1100 мм, а 1200. Делайте столешню 1200 мм на 500 и заднюю стенку не 684, а 784 мм на 200 мм. Либо наоборот можете укоротить на ту длину, которая вам нужна. Друзья, ну вот и сам стол. Я не стал снимать, как я сверлил отверстие под крепеж. Если вы уже собрали шкаф вместе со мной, то стол для вас сделать будет расплюнуть. Расскажу лишь пару моментов. Первым делом я скрутил эту тумбу. Я прикрутил к основанию две стенки. Посадил их на конфирматы. На каждую стенку по 2 конфирмата и по 2 шканта. Отверстие сверлил при помощи самодельного кондуктора. Затем этот элемент я соединил с левой стенкой при помощи задней стенки, которую также посадил на 2 конфирмата с каждой стороны. А вот крышку стола я посадил на стяжки, по 2 на каждой стенке. Для этого я использовал все тот же самодельный кондуктор. Единственное, с ним я делал только разметку, а сверлил без него. Сверлом на 5 мм сверлим столешню снизу, глубиной примерно 5-6 мм. Сверлом на 8 мм сверлим отверстие в торце стенки для стяжки и шканта, а также столешня для шканта. Для того, чтобы не просверлить столешню насквозь, делаем на сверле ограничения с помощью изоленты. Примерно 8 мм оставляем. Сверлом Фостера на 15 мм сверлим отверстие для второго элемента эксцентрической стяжки. Сверлим его на одной оси с тем отверстием, что мы просверлили ранее в торце сверху ДСП. Расстояние от края ДСП до центра отверстия должно быть 34 мм.
плюс-минус 1 мм вправо-влево, либо вверх-вниз большого значения не сыграет. Затягиваем стяжки. Друзья, пока я затягиваю стяжкой, чтобы прикрепить крышку стола к его основанию, скажу вам, что после того, как я собрал шкаф и стол, у меня остались еще обрезки ДСП. Я думаю сделать из них полку для книг и сниму об этом видео. Подпишись, и ты увидишь это видео первым. Полочку я крепил на такие же уголки, как и полочки в шкафу. Ну и последний элемент стола — белая дверца. Ее я сделал сам, не на распиле. Отпилил ножовкой по размеру, наклеил кромку, просверлил отверстия под петли. Вот, но об этом будет отдельный ролик на моем канале. Крепим дверцу к столу. Отмечаем карандашом, где будут саморезы, и прикручиваем петли. Вешаем дверцу на петли. Стол готов.